Тихий шорох мшистого болота, стонет под ногами лист опавший. Это осень, и моя забота, выбирая скотчек заплутавших, склюпленных дровавых паутинок, ягоды пронзительного вкуса. Тишина болотной пахнет тиной, и от комариного укуса остров сердца отозвалась рано. Мамы больше нет, как странно. Память, жизнь вторая половина, суета во всем, лишь здесь забвенье. Сонная огромная равнина под мхом глубины без течения умоляют клюквенная алость, тяжкое бесцветное сиротство. Ты ушла, а я теперь осталась старшей в семье по первородству. Ягод привкус нестерпимо горький. Жизнь бежит по кочкам, время с горки. Спасибо.